Здравствуйте, друзья, меня зовут Дмитрий, и в сегодняшнем видео мы сделаем обзор очень востребованной и популярной печи Экоминимал 35 от хорватской компании Plamen. Друзья, компания Домотехника совместно с проектом Печь-обзор запускает до конца ноября 2021 года уникальное предложение для вас, для наших зрителей. В рамках этого интересного предложения у вас появляется возможность приобрести дымоход Вулкан с 20% скидкой и печь с 7% скидкой, причем любую печь из ассортимента компании Домотехника. Для того, чтобы поучаствовать в этой акции, вам нужно купить комплект печь плюс дымоход и воспользоваться промокодом Печь-обзор. Для принятия участия в этой акции проходите по ссылке в описании к этому видео или по кнопке, которая появилась сейчас в углу экрана. Количество товаров ограничено, акция действует до конца ноября 2021 года. Успейте получить свое выгодное предложение. Любопытная модель, очень красивая, выполнена в минималистичном стиле, имеющая банкетку, такую прямоугольную форму. То есть эту модель можно позиционировать не только как печь, но и, например, по крайней мере вижу я ее так, это небольшой хай-тек камин, не нуждающийся в облицовке. Да? Собственно говоря, у нас большое фронтальное стекло. По окантовке стекла у нас идет шелкография. Есть еще два боковых стекла, это тоже отличительная черта этой серии печей. Есть также еще моделька Экоминимал 50, которая, собственно, ровно так же выглядит, только там немножко другое соотношение сторон. Здесь у нас топка, ну, такая немножко квадратная или вертикальная. Там топка у нас прямоугольная, вытянутая как бы в бок, а не наверх. Вот это такая отличительная черта. В целом, во всем остальном печи одинаковые. Еще у компании Plamen есть серия печей Authentic 35 и 50. Они также отличаются дизайном. Серия Authentic, она уходит немножко в винтаж и больше уже похожа на такие классические печи. Здесь упор на современность, на минимализм, на прямые линии. Но мне эта серия нравится больше. По бокам у нас на чугуне есть такие полосы вкрапленные, прям в литье. Очень интересно это и стильно смотрится, потому что как раз таки на вот этих краплениях падает свет, и они кажутся светлее. Это эффектно, интересно. У нас 3 стекла, соответственно, угол обзора огня будет больше, то есть в разных частях помещения будем смотреть и видеть огонь. Естественно, у нас есть перемычка, потому что стекло не П-образное, литое, да, у нас есть перемычка, но она не будет сильно мешать. Действительно, огонь будет здесь виден, и огонь будет виден также сбоку, с той стороны. Банкетка, она идет в комплекте, то есть, соответственно, вы покупаете печку, и с ней сразу идет банкетка. Ничего покупать вам дополнительно не нужно. Это уже, скажем так, конечный вид отопительного прибора. Чугун прекрасный. Ну, компания Plamen уже давно, с самого начала фактически, да, славится высококачественным литьем чугуна. Текстурирование прекрасное, то есть чугун абсолютно ровный, без каких-либо выпуклостей, все четко, здорово. Естественно, детали все подогнаны идеально друг к другу. Ручка открытия, например, прекрасно работает, она достаточно простая, но с учетом того, что мы говорим про минималистичную современную печь или камин, но все достаточно простенько, но одновременно с этим функционально и практично. Так, значит, у нас есть 2 рычага подачи воздуха на первичное горение и на вторичное горение. Первично у нас попадает в топку сквозняка, то есть снизу берется воздух. Вторичное горение реализуется благодаря перфорации на задней стенке топки. У нас двойная стенка чугунная, и мы видим перфорацию. Кстати говоря, опять же, смотрите, задняя стенка сделана очень интересно. Снизу нарисован логотип Plamen, чтобы никто не перепутал. У нас внутри есть небольшой съемный чугунный каминный бык. Штука тоже нужная, потому что дрова, когда они прогорают, имеют, скажем так, свойство немножко менять геометрию, деформируются и могут упасть немножко на стекло и начать его коптить. Здесь такого не произойдет, потому что есть бык чугунный, который не даст дровам, по крайней мере, так просто до стекла добраться. Диаметр дымохода 120. Дымоход у нас может быть как верхний, так и задний. Опять же, плюсик к универсальности печи. У нас есть подача воздуха извне, сзади, снизу, патрубок. К нему будем подключать гофрированную трубу.
Зольник у нас находится внизу, прикрыт специальной заглушкой. Сейчас найду там такая. Сейчас, опа. Зольник. На самом деле система доступа зольника хитрая, но одновременно с этим, посмотрите, зольник достаточно вместительный. Вот, у нас там инструкция, естественно, перчатка, как обычно, от компании Пламен, идет в комплекте. Но вслепую я не вижу, что я делаю, но настолько все сделано круто, что ты в целом понимаешь, что ты делаешь. Все, я вслепую абсолютно его вытащил, закрыл, хотя стоит отметить, что там есть еще специальный рычажок, который этот зольник держит. То есть вначале мы поднимаем верхнюю декоративную крышку, затем мы поворачиваем специальную рукоять, которая держит зольник, и после этого только мы этот зольник вытаскиваем. Это с точки зрения безопасности, с точки зрения качества герметичности, пожалуй, да, потому что у нас там, подождите, есть уплотнительный шнур. Да, у нас там есть уплотнительный шнур. То есть, естественно, у нас крышка зольника имеет уплотнительный шнур. Вот так вот. Обязательно поставьте лайк, если вам понравился этот видеоролик. Обязательно пишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Ну а мы будем разжигать и смотреть, как работает эта печка. Друзья, компания Домотехника совместно с проектом Печь-Обзор запускает до конца ноября 2021 года уникальное предложение для вас, для наших зрителей. В рамках этого интересного предложения у вас появляется возможность приобрести дымоход Вулкан с 20% скидкой и печь с 7% скидкой, причем любую печь из ассортимента компании Домотехника. Для того, чтобы поучаствовать в этой акции, вам нужно купить комплект печь плюс дымоход и воспользоваться промокодом Печь-Обзор. Для принятия участия в этой акции проходите по ссылке в описании к этому видео или по кнопке, которая появилась сейчас в углу экрана. Количество товаров ограничено, акция действует до конца ноября 2021 года.
успейте получить свое выгодное предложение.